Всем привет! Тема нашего прогноза: что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Посмотрим общие энергии, как они будут меняться, посмотрим вас в этих энергиях. Также не забывайте подписываться на канал, ставить свою реакцию после просмотра видео. Заранее вас благодарю за помощь в развитии моего канала. Низкий вам поклон. Так, смотрите, что-то у нас каждая чашечка в последнее время рисует кувшин, паломник, да, что-то вы будете измерять. Или есть у вас определенная емкость финансовая, энергетическая, эмоциональная, рабочая емкость, да, которую вы сейчас помещаете. Сейчас встанет вопрос над расширением, да, то есть вам нужно будет расширяться, потому что будет какое-то прибавление. Именно, может быть, вашу семью, вашу работу, ваши финансы. И нужно будет дополнительный ресурс, чтобы справиться с этими вопросами, задачами, которые поставит перед вами Вселенная. Довольный мужчина у нас прорисовался. В чашке светлый силуэт у него. Такая ухмылочка довольная, довольный результатом, довольный собой. Или с какими-то хорошими новостями идет к вам. Смотрите, у него в глазу детки прорисовались. Точнее, девочка одна и сердечко. Радуется, мужчина радуется тому, что у него все в семье хорошо, спокойно, и идет к вам с какими-то радостными новостями. Возможно, это возвращение, встреча. Долго не виделись, может быть, мужчина был в отъезде. Сейчас он очень сильно скучает, показано, что скучает, и прям семья, вы у него в голове, какие-то ценности ваши. Дорога в ближайшее время у вас, а вы прям эту дорогу, знаете, руками, ногами упираетесь, чтобы только, как в двери, знаете, только чтобы не пролезть, потому что вас выталкивают, ваша очередь, смотрите, в потоке очереди вас выталкивают куда-то. Или, может быть, из-за тесноты, из-за перенаполнения вы должны куда-то перемещаться, уехать или съехать от кого-то, да, может быть, от родителей, потому что чувствуете, что уже не помещаетесь на тех квадратных метрах, или же с того места, где вы живете, да, кто-то потихоньку. Есть люди, которые проходят дальше, есть люди, которые прям уезжают. Но если, смотрите, дорога у вас открыта, чистая, единственное, что вы тяжело расстаетесь с этим местом, какое-то оно родное для вас. Самолет еще прорисовался, перелеты, перемены, движение, вообще движение в жизни, или будете двигаться с одного, например, района в другой, да, какие-то у вас прям переезды. Ежик, доброта, отзывчивость в семье с вашими родными и близкими все хорошо, и сейчас вы будете, знаете, как семья ежиков, все друг к другу а, тянуться. Также ежик это ваша защита, это иголки, и иголками вы своими воспользуетесь в том случае, если вы почувствуете угрозу. Но пока что мы видим ежика, вот тут глазки, носик, да, вот лапки. Пока что он открыт, отзывчив и в безопасности. Но иголки вы свои храните на низком старте, да, то есть если что, то вы сможете себя защитить и свою семью, и свои права, законные интересы. Горы. Что-то кажется вам сейчас невозможным. Вот прямо очень тяжелым, невозможным. Скорее всего, это касается финансовых каких-то операций или же манипуляций. Вот рыба прорисовалась с открытым ртом, голодная рыба. Или рыба, как знаете, пиранья, которая готова укусить, напасть на кого-то. Какие-то, может быть, суммы денег вас пугают или какие-то цены пугают, может быть, связаны с переездом. Очень много деток в чашке рисуют, гуща. Это может быть ваша субличность, да, детская, то, что вы ам,
где-то чувствуете себя беззащитным, маленьким или маленькой, уязвимой или уязвимым. А где-то вашего внутреннего ребенка подавляют, да, или наступают на ваши границы. Вы можете вести себя инфантильно, капризничать или чувствовать ущемление, наоборот, да, что вот обижаться как ребенок. Или же это детки вокруг вас. Это могут быть и родные ваши дети, это могут быть ваши племянники, крестники и, например, дети вашей подруги, с которыми вы в ближайшее время будете находиться. Тема детей, заботы, обеспечение, обучение. Может быть, вы будете искать новую школу для ребенка или какие-то курсы, или будет вопрос, с кем он будет оставаться. Но вы тут найдете. В крайнем случае, тут ребенок показан самостоятельный. Если единственное только страха очень много в глазах, такая растерянность, брошенность, да, как будто бы ребенка бросили, но вы справитесь. Также смотрите, туфелька. Это ваши шаги. Следующий шаг ваш должен быть. Только вы почему-то шагаете обратно. Посмотрите внимательно, почему вы остановились, что вас остановило, почему вас что-то заставило развернуться и пойти обратно. Вам нужно дозавершить начатый круг. Вы немножко не в том направлении идете. Может быть, не то направление, потому что я вижу тут два человека, да, в этом сапожке. Как будто бы вы живете не своим разумом, кого-то слушаете, поддаетесь под манипуляции, или кто-то вам сказал неверное направление. Вы заблудились, кто-то вам сказал неверное направление. Зубчик передний тут прорисовался, да, если вот так вот смотреть. Это близкие ваши родственники, в ближайшее время будет информация от них, или же какая-то просьба о помощи. Информация, которая соберет вокруг вот этого человека всех близких и родных. Он в центре внимания сейчас. Также кошечка маленькая, беленькая кошечка. Это ваши враги показаны, да, даже не враги, а конкуренты. Но поскольку у нас кошка светлая, то, скорее всего, что тема врагов, завистников у вас сейчас отойдет на второй план. Вы не так сильно будете на них зацикливаться, и вообще вы не будете их замечать. Да, там, они, знаете, как фоном показано, что вокруг вас есть много недовольных людей, но их недовольство на вас никак сейчас не действует. В чашке прорисовали такого ленивца, который сидит на дереве. Может быть, это какая-то ваша часть сейчас вас говорит. Или, знаете, это как подсознательно вас останавливает что-то, да, внутреннее состояние. Вот вроде бы казалось, что нужно идти что-то делать, но у вас нету сил, вы откладываете на потом, да, вот называя это как хотите, ленью, предупреждением, да, но есть внутренняя борьба, почему вы не можете просто встать, пойти и сделать это. Потому что или есть внутренняя выгода, подсознательная выгода, двойная, скажем так, или же вот что-то действительно вас тормозит, останавливает. Вот вы сидите, замерли на одном месте, сидите, держитесь за веточку и ничего не делаете. Вы можете, да, то есть разные варианты, почему так происходит. Потому что, может быть, вы находитесь в шоковом состоянии, и сейчас реакция организма стоять на месте, да, замри. Вы таким образом накапливаете энергию себе в теле. Еще мужчина, который подбрасывает шляпу вверх. Это, знаете, как магистры, окончание университета, все, ура, победа. Или это какая-то маленькая победа над собой, что-то вы будете праздновать. Подбрасывать шляпы вверх. Праздник, победа. Ура, да, то есть тут даже кричит ура. Вас показали сейчас в темноте, очень темная фигура. Как будто бы вы долгое время просидели в темноте, в неведении, может быть, да. Вы были ограничены в информации, может быть, не было доступа к изучению чего-то нового.
Или это метафорично показано, да, в темноте, то, что вы многое не знаете, и у вас очень такое ограниченное мышление, или темнота это действительно физическая, да, что вы долгое время просидели там в закрытом помещении, в четырех стенах или в темном помещении каком-то. Ну, есть люди, которым нравится такой полумрак, интимная обстановка. Поэтому для многих это может проиграться даже в плюс. Не все любят солнышко. Кстати, напишите, что вы больше любите: солнышко, светлый день или полумрак, свечи, такую обстановку немножко завораживающую, таинственную. Я, например, больше люблю свечи и такую завораживающую обстановку, спокойствие, чтобы без яркого света. Так, давайте посмотрим, что еще рисует нам чашечка, блюдечко, точнее. Мужчина с рюкзаком за спиной отправился куда-то в поход, да, или в поездку. Рюкзак за спиной — это ваш опыт. У вас достаточно опыта. Вы взяли с собой все, что смогли унести. Ваш ценный, драгоценный опыт, ваши знания, умения, навыки — это неотъемлемая часть вас, и никто у вас это не заберет. Да? Поэтому в дальнейшем вкладывать в себя, только в себя, в свое развитие, в свое обучение. Это инвестиции. Еще мне тут какого-то насекомого рисуют, как, знаете, то ли таракан, то ли какой-то жучок. Мелкая работа. Будете бегать, или знаете, как ищете свое укрытие, норку или место, где вы можете остановиться. Активность, да. Жуки у нас активные, когда тепло, летом особенно, или когда светло, да, когда включили свет, они все разбегаются, прячутся. Благодарю вас за просмотр и до встречи в следующих видеопрогнозах.